меня зовут Саша, и я хочу в честь Нового года прочитать стих. В небе над лесной опушкой свечи яркие зажглись. Месяц елочной игрушкой в синем воздухе повис. Разорвал туман и рогом серебро сугробы льет. Светит Мишкину берлогу, спать медведю не дает. Не храпит ты хоть сегодня, ведь проспал немало дней. Этой ночью новогодней светит елка в 100 огней. Не отмахивайся лапой, вылезай, идем со мной. Ладно, молвил косолапый, погоди, приду весной. На заснеженной поляне зверь водит хоровод, волк играет на баяне, заяц песенки поет. То в присядку, то с прискоком пляшет галка и сорока. Пляшет ворон старый дед, хоть ему и 300 лет. Лисонька, выходи, кумушка, выходи. Снег пушистый, серебристый, рыжим хвостиком мети. Белочка, поскочи, шустрая, поскочи. Нас за тобой по веткам тоже прыгать научи. Зайка, попляши, серенький, попляши. У тебя на задних лапках лопаточки хороши. Я всем желаю, чтобы все желания у всех исполнялись, чтобы у всех были хорошие подарки, и все были счастливы, и чтобы все верили в Деда Мороза. Декорации для съемок предоставлены видеомастерской «Стаханов фильм». Запись на сказочные фотосессии по телефону 229-111.